Однажды ночью мне стало плохо. Очень. Сердце, руки, дыхание, будто все отключается. Телефон далеко, сил добраться. Нет, я просто звал. «Помогите!» Тихо, почти шепотом. И вдруг стук в дверь. Это был мой сосед. Он услышал, как что-то упало, и забеспокоился. Вызвал скорую. Врачи сказали, если бы он пришел позже на 10 минут, меня бы не стало. С тех пор я знаю, доброта спасает, даже если ты просто услышал чужой стук.